привет, ребята! Сегодня у меня заказ на гитарный ремешок. Процесс идет. Вот сделал такие декоративные накладочки, которые будут на ремне пришиты. И вот, друзья, теперь надо прошить это дело. Сначала хотел коричневыми нитками темными прошить, но потом подумал, что лучше поконтрастнее сделать. Друзья, вот чтобы придать немножко объема ремню, я такую вот делаю прокладку. Ну, не прокладка, она такая вот. Материал такой для пальто с шерстью. Ну что, друзья, все, ремень готов. Регулировка пряжкой, крепится он здесь. И само собой там загриф. Такой получился ремешок. Ставил стратики. Так не видно, а вообще они блестят на свету. Классно, стеклянные сразу. Все, ремень готов.